Hello dear friends, how are you doing? Welcome to this video and welcome to my channel if you are new here. My name is Eddie. If you don't know me, I'm the Israeli guy, just an Israeli guy. And I hope that you all have a beautiful day. So today this is another Alisa Supronova video. She is going to sing to us another song in English. It's called Stay and it's a cover of Rihanna and Nicki Echo. So I do know the original song, but not too good, like not too well, and that's totally fine by me. Шалом лекулам, рухим абаим, ла ручели, добро пожаловать всем русскоговорящим, Апакабар, Индонезия, Йобосайо, Нихао, Сауади, Бонжур, Байнас Диас, Бом Диа, Хей, Салем, Мархаба и Салам Алейкум. And let's see. Yeah, I think that this is it. Добро пожаловать, друзья, как у вас проходит день, у меня он проходит в принципе нормально, но у меня сел аккумулятор сегодня утром, потому что мы не заводили машину где-то неделю, так у меня было немножечко занятое утро в гараже и потом в поликлинике делал проверку крови обычно. Из-за моей специальной диеты я почти углеводов не кушаю, делаю пост длинный каждый день по около 20 часов, так что мне важно это сопровождать с хорошими проверками крови. Сегодня мы будем смотреть очередное видео Алисы Супроновой. На этот раз я выбрал на английском. Там их немного на английском песен, но песня Stay Рианы, и мы уже слышали, как Алиса пела Адель, по-моему, это было просто шикарно, и я думаю на этом этапе, что Алиса может делать все, что Алиса захочет, все, что она захочет, и у нее будет получаться просто великолепно. Так что да, если вам нравится вместе со мной смотреть, нравятся мои обзоры, я опять напоминаю, я на русском говорю как могу, если есть какие-то ошибочки маленькие, я извиняюсь, я, наверное, русский знаю не на вашем уровне и иногда неграмотно говорю. Не надо цепляться, просто в последнее время было несколько не очень приятных комментариев, которые или я могу... можно промолчать, игнорировать, но меня это тоже немножко заводит. Это, да, мой родной язык, но я им не пользуюсь ежедневно, и уехал маленьким, в школу не ходил, помните только это. Извиняюсь, что мне надо это напоминать, просто это было именно вот, я не помню, в Алисиных и, да, и в Димаша тоже видео, и я просто хочу себя объяснить, чтобы 100 раз потом в комментариях не объяснять. Я знаю, что это смотрят как бы все, кто зашел на это видео. Yeah guys, now just a small reminder, if you like this kind of content, please do subscribe to the channel, take a second, maybe right now, and join us, yeah, join my YouTube journey with you know, great performers. And now let's get started. Алиса опять в черном, грустная. Tell me now, you know.
See that nice smile towards the end, because towards the end of Someone Like You she didn't give a smile. I thought she was a sad girl, but we all know it's not like that. She's just getting into the role of it, and wow, another great cover, another great performance by Alisa. This is just unbelievable. Remind me again, who is this Moran that wouldn't let her go through the voice, you know? This is just beyond me. I can't understand it. Are there depth or something? This was exceptional, you know, and not only the voice and the deepness. This was, by the way, the same voice, in my opinion, that she used covering Adele, and this is totally like fine by me. I love this. You know guys that I love for the most of the song, I love the deeper lower voices. Just my own choice, and just as in this song, you know, to pick one or two like places where you can go higher, what that she did. And also as the first Adele cover, she was able to add a lot of styling to her voice, and these small delays, I don't know if you notice this, like delays, and then like spit it out faster just to, you know, make up for the rhythm. This was great. This stuff I didn't see a lot in covers at all, but she uses it, and it was wonderful in my eyes. Also, the way that she vibrates her voice in the lower tones, we see it a lot in the higher tones, but we don't see it enough, in my opinion, in the lower tones. It wasn't this crystal clear voice, and maybe Alisa don't have that operatic,
crystal clear voice, but you don't need it for that kind of music. This is actually like more genuine when you sing it with this voice. I like it more. And we all know her other capabilities that she done in the other, you know, covers. The way that she can adapt herself is very impressive, and I really like fond of her. She's a nice looking young girl. She's very expressive, she's very gentle, and her smile is adorable. This is like the whole package, if you ask me. This is something that need to be like spread out there, right? Don't you agree? Tell me what you think. Я переведу на русский. Мне очень-очень понравилось, как всегда. Алиса просто замечательна. По-моему, она пользовалась тем же голосом, вот этим глубоким голосом, который она пела, которым она пела песню Adele «Someone Like You». Она мне и так, мне этот голос и тогда очень понравился, и сейчас очень понравился. Она умеет украсить эту песню. Знаете, мы часто говорим, как эти вибрато слышатся, когда на более высоком голосе поешь, но Алиса их умеет делать и на более низких тонах, вибрировать голос и украшать его этими задержками маленькими, которые она делала. Я это не видел часто у многих, когда делаешь эту задержку немножечко и потом как бы выдаешь немножечко быстрее, чтобы сделать, понятно, под настоящий ритм песни. Мне очень понравилось, и я думаю, что у Алисы есть все. Напомните мне, кто эти, как сказать, глухие идиоты, которые ее не взяли на проект «Голос», потому что или, может быть, они на самом деле слегка глуховаты, или я не знаю, что с ними случилось, потому что я не знаю, или я видел кого-то как бы лучше, чтобы кто пел. Знаете, можно много сказать. Узнаваемость голоса, особенность, но со стороны как бы чисто таланта и как красиво звучит голос, как приятно, я думаю, что Алиса на самом высшем уровне. 100% достаточно, чтобы пройти как минимум эти первые раунды, которые там есть. Так что я надеюсь, Алиса, она прекрасно выглядит, у нее доброе лицо, и она нежная, и голос, и я думаю, что это full package, это как бы полный пакет, типа все есть, чтобы по-крупному как бы получилось на большой эстраде. Понятно, что это только первые шага, но как минимум YouTube позволяет нам и, что значит нам, тысячам или сотням тысячам людей услышать этот талант без никаких посредников, никого не нужно, это просто мы, Алиса, которая делает, и спасибо ей эти каверы. И если у меня есть хоть какой-то маленькая роль или доля в распространении Алисы. Я знаю, что у меня уже получилось многим, кто слушает мой канал, и, понятно, не только русским, а и не русским, которые слушают мой канал, которые мы впервые они увидели Алису у меня на канале. Так это моя маленькая доля, которую я очень-очень рад выполнять как обладатель канала реакции, или как вы хотите это назвать. Это все на сегодня. Спасибо, ребята, что смотрели. Пишите мне, что вы думаете про эту песню, про Алису, про меня и про мой обзор. Yeah, guys, thanks for watching it with me. And I hope that I'll see you in the next video. Goodbye.